Откройте Исайя 26 глава. Этот день сотворил Господь, правда ли? И что мы будем делать в нем? Будем радоваться и веселиться в этот день. Потому что если Бог уже его создал, сотворил, значит на что-то он сотворил. Для чего-то он сотворил его. Поэтому будем радоваться и веселиться в ней. Аллилуйя. Знаете, в принципе, в конце этого года, прошлого года, ощущалось такие давления определенные на нас, на церковь. И, наверное, каждый верующий ощущал на себе какие-то определенные давления. И мы пробиваемся. В воскресенье я слышал много свидетельств. И о том, что Бог все равно работает. И я хочу, чтобы вы знали, что всякий раз, когда давление идут, это только потому, что Бог собирается дать большие победы. Если вы возьмете мячик, у меня ребенок сейчас любитель всяких мячей, он хочет играть в футбол и всякий мяч. Если вы возьмете футбол, мячик, и футбольный мяч или какой-то другой мяч, и его набросайте на воду, она спрыгнет вверх или не спрыгнет вверх? Спрыгнет, поднимется, отталкивается или останется? Останется, конечно, это дураку понятно. А если вы возьмете мячик и только одежды, такой простыня такая, или пастель, его набросите, она поднимется высоко или нет? Нет. Но если вы его набросите от земли или по земле, поднимется. Хорошо. А если вы его возьмете и ударите от асфальта, поднимется еще выше. Во, правильно. А если вы возьмете конкрет, это такое твердое основание, как цемент сделано, как это, бетон, от бетона, она отсылается, поднимется, да? Конечно, еще выше. Теперь послушайте, тем твердое основание, против чего вы бьете мяч, тем выше этот мяч поднимается. Теперь слушайте меня, тем жесткое испытание, против которого вы проходите, тем тяжелее, тем хуже это искушение, тем тяжелее они, тем выше слава Господь поднимет вас. Тем выше ту славу, куда Господь вас поднимет. Непонятно. Я знаю, что дошло до 10%, до остальных не дошло. Это я вам говорил то, что я переживаю, то, что я знаю в сердце. Я вам как-то попытался передать это по ломаному русски, как я понимаю. Теперь кто может по-русски нормально это сказать? Чем тверже основание, чем жестче основание, чем проблема, которая приходит в нашу жизнь, она сложнее, она закаливает нас. И она дает нам возможность оттолкнуться и быть более уверенным в своей победе. Похоже, но не совсем пересказка. Ну, вы приводили пример мяч. Да, скажите по поводу мяча. То, что пастор говорил, он приводил пример мяч. Если мы этим мячом ударим по воде, он не отскочит. Нет жесткости и твердости. Молодец. Если мяч ударить о мягкую поверхность, постель, кровать там, он также не поднимется, не отскочит. Да. Если мяч ударить о землю, он подскочит. Опять же, какая земля? Пахота или твердая земля? Да. В зависимости от той почвы мяч будет выше подниматься или ниже.
Если мы ударим мячом об асфальт, то мяч поднимется выше. Да. Это будет сильнее удар и тверже основание, и у него будет действительно возможность И оттолкнуться. теперь на обстоятельства жизненные. То есть тем сильнее удар судьбы или жизнь, который ударится, тем выше славу, куда Бог вас поднимет. Теперь поднимет по обстоятельствам в жизнь, применять его сейчас. Да, тем выше. Это обстоятельства, которые, это основание, против чего, которые ударяют вас, становится базой, становится платформой, кафедрой, через которую вы подниметесь. Земля, вроде бы, она становится жестче, но она служит источником возвышения. Вот ваша проблема будет служить вашего источника возвышения, поднятия, славы, красота, величие Бога у вас. Кто-то хочет помочь даже? Давайте. Опять же, это даже можно на собственном, на личном примере, на моем. Не постой рядом с ним, да, скажите. На личном моем примере, вы знаете, когда в мою жизнь пришло обстоятельство, действительно очень жесткое, это была долина плача. Ну, скажите, что это было. Трагедия, самая Это большая трагедия была, действительно. В моей жизни была трагедия. 2,5 года назад у меня на служении, проводя служение, жена ушла из этой жизни. Она перешла на небеса. Она служила Богу, она была в этой церкви. Она любила Бога. И она ушла, и у меня возник вопрос, почему она ушла? Почему я остался один? Что произошло? Что было неправильно? Вроде бы уже хуже трагедии не придумаешь. Вы знаете, после того, как я пришел в церковь, все начало налаживаться, семья восстановилась. Смерть – это самое болезненное, что может быть, любимого, самый любимый человек. Самый близкий человек, который казалось, служил обманул Богу. меня, подвел меня, бросил меня. Я остался один. Мне не стало мило ничего на этой земле. Я проводил свою домашнюю группу просто автоматически. Я встречался с верующими просто автоматически, потому что так нужно было. Но когда я оставался один, я задавал вопрос Богу, почему это произошло? За что такой удар? За что такое в моей жизни происходит? Я благодарен Богу за то, что просто я смог тогда быть в силе, прочесть те книги, которые мне рекомендовали. Осборн прошел подобную ситуацию. У него ушла жена, и он задал 1000 вопросов. Почему? Бог мне сказал просто через уста моей сестры. Все, что на этой земле, принадлежит Богу. Он берет самое лучшее. Причем Бог же сам дал Бог дал. эту жену, да? А мы забываем это. И Бог дал эту жизнь. И это ж Бог подарил эту жизнь нам. А мы иногда забываем уже об этом. Мы уже упрекаем Бога, как ты это позволил. Как будто это человек вообще не Бог его дал, его дал нам. Как будто это человек вообще не Божий. Это же все принадлежит Богу. Это Божья собственность. И этот ребенок, или эта женщина, или это человек, или эта жена, это тоже Божий ребенок. Это Бог дал эту жизнь. Это Бог позволил нам, сделал нам подарок. И позволил нам жить, провести определенный кусок жизни с этим человеком. Это его подарок нам. И теперь, когда Бог нам, хозяин этой жизни, говорит нам, что уже все, не нужно, и я собирал своего же ребенка, то, что я тебе отдал, это уже время, я тебе отдал попользоваться. Хорошо, ты на что сделался? Мы уже отблагодарили Бога, что спасибо, что ты дал нам это благословение на определенное время. Мы начинаем уже упрекать Бога, получается, что Он виноват, что Он вообще нам дал это в первую очередь. Короче, вы не поняли, вы поняли, да? Допустим, например, у меня был такой опыт. Я кому-то дал магнитофон мой, пользоваться. Ну, у меня в то время не был нужен. А он начал гулять и созвать друзей.
и начал делать вид, что это его магнитофон. И друзей звать, девушек звать и так далее. И партии какие-то организовать, вечеринки какие-то. А мне уже надо было сейчас слушать кассеты. Я говорю ему, слушай, у меня нет магнитофона, я тебе дал полгода. Ты вообще обещал его вернуть через 2 недели. Ты не возвращает, а я делал вид, что я тебя не видел. Но теперь уже все, я уже не могу делать вид, мне уже надо. И я у него это собираю, магнитофон, он превратился в драку. Он не хотел отдать. Начинает уже биться. Но слушай, ты же меня не предупредил. Надо было сказать раньше. Я не успел купить другой. Я что буду делать? Смотри на него, да? По морду ему это самое. По лицу. По лицу, по-хорошему это самое дать. Все равно больно. А он тебе упорство и все. Можно сказать, что он больной, правда, этот человек? Правда, да? То есть нас двух больной. Он, по-моему, более больной. Потому что я хотел собрать брата своего. Так бывает часто мы больные выглядим. С точки зрения Бога. Потому что очень много чего, на которое мы уже претендуем. Как будто это вообще я создал. Как будто вообще это источник от нас исходит. Ведь на самом деле это он просто нам помиловал. А теперь мы его делаем виноватым. Если бы вы поняли Бога. А он нас еще терпит и терпит. И еще и старается утешить. А мы ждем от него оправдания. Почему ты допустил, как будто это мы теперь Бог. А он вообще просто какой-то пацан. Да, здравствуйте, товарищи. Наша жизнь очень часто вот так выглядит перед Богом. Это слава Богу, что Он понимает. Это слава Богу, что Он не как я, который бы раскрутил бы это самый кулак и мог бы по лицу это самое приложить. А Бог, потому что Он слишком любит. Он тебя еще утешает, успокаивает. А потом, только после какое-то время ты начнешь понимать, что, слушай, это ради тебя он это делал. Что это он хотел тебя еще благословить, еще тебя лучше дать. А некоторые, потому что он продолжит, он скажет вам, что теперь он счастлив, что Бог все это превратил на благо. И что теперь ему легче и ему лучше. Тем больше испытания, тем больше славы. Теперь у него больше славы, чем у него было до того намного. Но некоторые, я вам скажу, даже в нашей церкви здесь были подобные ситуации. И они не хотели ничего слышать. Ни от пастора, ни от кого. Но почему вот они, погнали на Бога и все. Почему Бог допустил, значит он плохой. И они ушли в пьянку, депрессию, жалобы на себя, ненависти к людям, к Богу, к церкви, ушли. И теперь топятся в алкоголь. Топятся, дома сидят, не без прически, потому что они до прически, депрессия такая. То есть без еды, потому что они уже все, не могут кушать. Потому что они, мало того, что они потеряли что-то, они еще на Бога обижаются. А Бог, Он есть Бог всякого утешения, написано. Бог есть Бог всякого утешения. Если бы они, наоборот, оставались чуть-чуть с Богом, Он бы нашел путь и способ, как утешить. А раз они отмахнули рукой на Бога, ушли, ты ушел от этого же утешения, которое тебе надо было. А ты-то не знаешь, что после того, как Господь утешит тебе, что Он собрался вообще-то тебе еще лучше дать, чем то, что ушло. Потому что Бог не может собрать от тебя чего-то, чтобы тебя не дать лучше. И Он, допустим, остался. С одной стороны, один ушел. Сейчас до него трагедия была. Мучается, плачет, умирает. У него сейчас уже ад на земле. Ад на земле.
Когда Бог, наоборот, хотел ему устроить рай на земле. А тот, кто не ушел, пускай рассказывает, что Бог компенсировал, и Бог поднял, и Бог не сделал ему хуже, потому что он выдержал. Ну, я не знаю, что я говорю, но доходит до нас, нет? Опять же, вы все должны понять. Я сейчас не благодарю Бога за то, что Он забрал мою первую жену и дал лучшую. Нет. Я не за это говорю и не об этом говорю. И вы должны увидеть это. Но Бог провел меня через долину плача. Он дал мне силы в тот момент выстоять и принять решение, что бы ни происходило в этом мире. В то время некоторые даже злорадствовали. Где твой Бог? Она такая праведная, она такая святая. Ты ходишь в церковь. Она ходила в церковь, и Бог ее забрал. Где же твой Бог? Некоторые злорадствовали. Некоторые утешали. Некоторые говорили, знаешь, давай выпьем с горя. Приходило искушение, приходили испытания. Я благодарен Богу за вас, за всех. Я благодарен Богу за церковь. Прежде всего, я благодарен Ему за то, что Он собрал нас всех вместе. Что в трудные минуты мы можем поддержать друг друга. И Он меня просто утешил. Он сказал, служи мне. Служи мне. И я буду благословлять тебя. На всех путях твоих. И произошло чудо. Я верю до сегодняшнего дня, что произошло чудо в моей жизни. Бог мне дал необыкновенную жену, которую полюбили мои дети, которую признали мои родственники. Мало того, ее почитают и уважают те, кто были близки с моей женой. Это ее братья, ее близкие, ее родные. Мне говорят, это необыкновенный человек. Они тянутся к этой мудрости. Я благодарен Богу за это. Что я мог в тех трудных испытаниях, в тех тесных обстоятельствах просто схватиться за Него и сказать, Господь, я ничего не понимаю, но Ты пришел в мою жизнь, и Ты дашь мне силы сейчас подняться и идти дальше. Я благодарен Богу. Это есть упование на Бога, даже когда мы не понимаем, что Он все равно праведный Бог. Он праведный Бог, Он видит лучше меня. Я на земле нахожусь, я не вижу сквозь горы или за горой. Но Он сверху, ему все видно. Я не могу это объяснить, но Он может меня утешить. И Он может меня компенсировать. Действительно, на принятое решение приходит Бог. Когда я не думал совершенно ни о жене, ни о женитьбе, Он подарил мне жену. Он вернул мне детей. Потому что в то время, вы знаете, когда уходит один человек из жизни, появляются сотни людей, которые имеют право на это наследие или на это наследство, которое осталось. Еще дом не остыл от присутствия того, кто ушел, а уже делят это наследство. Но я так благодарен Богу, что Он дающий любовь каждому человеку, кто поверит в Него. София Тимофеевна и я проявляли любовь ко всем людям, которые нас окружали, которые встречались на нашем пути. И эта любовь просто сломала всякие твердыни. Я благодарен Богу за эту церковь. Я благодарен Богу за пастыря. Потому что я пришел к нему, я был разбитый, я был угнетен, и я сказал, что мне делать? Мне не хочется жить, пастор. Он сказал, тебе нужно еще больше прилепиться к Богу. Тебе нужно еще больше начать Ему служить. Видите, именно когда непонятные обстоятельства, именно когда все мрак, да, все уже мрак, нечего делать. Знаете, что нужно делать в это время? Именно тогда надо просто тупо прилепиться, и все. Просто прилепиться к Нему, и все. Это то, что я всегда делаю. Когда тем больше давление на меня, я всегда говорю дьяволу, значит, ты пропал. Значит, ты попался конкретно, потому что я буду молиться еще больше, 2 раза больше,
или 3 раза еще больше, я буду еще поститься больше, я буду еще искать Бога больше. Ты начнешь жалеть, что ты вообще принес эту неприятность в мою жизнь. Ты дьявол сам начнешь жалеть. Потому что действительно задача дьявола – украсть, погубить, посеять неверие, посеять сомнения через самых близких, возможно, через самых необыкновенных людей, которые тебя окружают. Но его воля на то, чтобы каждый утвердился, укрепился и приблизился ближе к нему. Здесь на земле. Чтобы мы здесь на земле начали жить счастливо. Чтобы никакие трудности, никакие обстоятельства, никакие горечи не придавили нас плитою чугуной к земле. Мы в его руках, как этот мячик, вы знаете. Иногда он действительно ударил об этот цемент. И это хорошо. Он приблизил нас к себе. Аминь. Чтобы мы больше ухватились за него и приблизились к нему. Слава тебе, Господь. Слава тебе, Господь. Слава тебе, Господь. Слава тебе, Господь. Аллилуйя. Слава тебе, Господь. Слава тебе, Господь. Видите, действительно, все, через чего мы проходим, всякий удар жизни, должна быть, как это мы, приблизить нас к славе Божией, Богу, делать нас еще крепче. И я слышу, только что написал одному человеку, одной женщине в России письмо. Она мне писала письмо по интернету и говорит, вот, мой сын, молодой сын, 20 лет или сколько лет, что ему ставили диагноз рака, что он должен был умереть 7 лет тому назад, или когда ему было 7 лет. И она пришла к Богу, и Бог исцелил этого сына. И дал ему еще, может быть, 14 лет жизни. Но почему после 14 лет или 7 лет дополнительной жизни, почему-то опять этот ребенок все-таки умер? И им пишет, говорит, что моя дочка старшая ушла вообще из церкви, говорит, я не буду больше верить в Бога. Зачем он собрал моего брата? А она мне пишет и говорит, я молилась, и я стояла на обетовании. Почему все равно это случилось? И в таком тоне, и это письмо было все написано, несколько страниц. Я, конечно, понимаю, что нужно утешить ее. Но вдруг Бог мне дал понять, что слушай, потому что я начал тоже жалеть и сострадать. И вдруг как будто что-то просто снялось с моих глаз. Что слушай, пойми, вообще кто Бог тут? Кто тут Бог? Окей, у нее ребенок умер, трагедия. Но представить Бога виноватым, что зачем, как это, поэтому мы тебя не будем больше служить, все. Тогда возникает вопрос, этот сын умер во плоти, но он-то не умер как личность, он пошел к Богу, туда, куда мы все стремимся. А если вы теперь уже уйдете от Бога, как вы с ним встретите? Вы попадете в ад. Он-то уже с Богом, ему хорошо. И теперь, наоборот, он молится там, чтобы вы выжили до конца, чтобы вы дослужили Богу, чтобы вы здесь на земле не отошли, чтобы вы могли быть верны Богу до конца на земле, и чтобы вы могли попасть в то же самое место, где он. А в это время, от того, что он ушел к Богу, где ему хорошо, мы огорчаемся, и от горы мы вообще теряем возможность с ним встретиться. И тебя сделаем кандидатом в ад. Получается, где логика ваша Господа? Но на самом деле, вы знаете, что Бог мне сказал? Это порой эгоизм. Не за него нам уже больно, а за себя мы жалеем себя, мы печалим о себе, мы как бы делаем похороны сами себе, да? И ему уже хорошо, нам это уже, извините, плевать на это нам, да? И мы себя начинаем из-за себя эгоизм опять же.
Некоторые из нас, братья и сестры, причина, почему Бог не может ответить на наши молитвы за наших детей, потому что мы хотим, чтобы этот ребенок стал свободен или исцеленный. Не ради этого ребенка мы хотим, чтобы он был исцеленным. Порой мы молим Богу, мы просим вообще-то ради себя, чтобы он был такой, как мы хотим его видеть. Чтобы он делал то, что мы хотим его, чтобы он стал опять куколкой в наших руках. Я уже это видел. Я знаю, братья и сестры, и здесь, наверное, в этом зале есть такие случаи. Когда жена пришла в эту церковь, и не одна, даже не десятки таких случаев. Жена пришла в церковь помолиться за мужа, потому что муж сильно пил. Бил ее, пил по-страшному, валялся, милиция, отрезвители, все, что хочешь. И пришел, и мы молились за этого мужа. Она пошла, одно случай, она пошла, принесла платок, и мы молились, и она пришла, вернулась домой, и этот платок возложила на этого мужа, когда он спал. И на следующий день он, похмелиться хотел. И вышел, и чтобы купить тоже, водку. И он начал пить, и он начал рвота. Начал пить, 3 недели пытался пить рвота. А потом говорит, куда ты пошла, жена? Все, пойдем туда. И сам пришел туда, покаялся. Чудо конкретно. И он ходил в церковь, и она начала ходить в церковь. И они начали оба ходить в церковь. Но где-то он начал, здесь мы учим людей, чтобы люди стали личностями, чтобы люди... Короче, он начал мужаться и стал, стоять за себя, служить, ходить в церковь, служить. И она, тем больше, тем сильнее он стал, тем больше она начала недовольствоваться. То есть, наоборот, у нее недовольство развивалось. Вместо чтобы она развивалась, и что вы думаете? Он начал ходить в церковь, говорит, я буду служить Богу, я начал быть лидером. Она подала на развод. Она мучилась 18 лет, молилась, это самое, но когда он пришел, стал трезвым, потому что он стал мужчиной. Он начал говорить, нет, не будет так, давай будем. Она же, когда он пил все время, она была и мужа, и женой, и она была всем, она была главой. А тут он поднял голову вдруг. И она думала, что когда он освободится от этого дела, что он станет такой, какой она хочет. А он освободился от этого дела и стал, собственно, не такой, какой она хочет. И она вообще отошла от церкви до завтра. И развелась. И много таких случаев. Поэтому подумайте, зачем вы молитесь за мужа, или за жену, или за сына, или за мужа, за дочку. Вы уверены, что действительно вы готовы его пускать, благословлять, и что вы ради его судьбы, не только ради эгоистической, тонкая грань есть, конечно. Мы все эгоисты, особенно в отношении своего ребенка. Но вот, отдайте ему Богу, отдайте его Богу, отдайте его Богу. Дайте Богу шанс работать над ним. Поймите, что вы уже ничего не можете делать. Просто, отцепитесь от него и от нее. И дайте просто его Богу, и позвольте Богу сделать его таким, какой он хочет его делать. И только в этом случае наши горе и удары жизни может превратиться во славу Божию. Но если мы не даем этот мячик прыгнуть, мы его сами останавливаем, то просто от горы в горы и больше неприятности будет. Наверное, он уже своим примером очень хорошо донес то, что я тебе сказал. Но скажи, как ты понял? Уже все сказано, в принципе. Это мы понял, этот мячик. Нет? Мы этот мячик. То есть, по сути дела, это мы этот мячик. Нам надо себя увидеть, как мы этот мячик. И получается, с чем больше ударами судьбы мы сталкиваемся, это нам дает больше шанс, судьба дает нам шанс выше подняться. Потому что, когда жесткие жизненные ситуации, это зачастую то, от чего наша жизнь станет, поднимется еще выше.
Например, у некоторых людей бывает так, что вы думаете, ну все нормально было, а потом какая-то ситуация, бабах в жизни, что-то жесткое, ну такое. Я всегда говорю, учу, что христианство порой не для слабонервных людей. То есть иногда какая-то жизненная ситуация так ударит, но как раз эта жизненная ситуация, это как раз то может послужить тому, как, то есть чем жестче, тем выше получается мы поднимемся. Да, может быть, это может даже послужить тому, чтобы мы попали в свою судьбу. А без этой ситуации мы бы не попали в свою судьбу. И тоже миллион таких случаев здесь есть, в нашей церкви. Многие люди здесь сейчас, да, прошли через горы. Кто-то говорит, если бы не проблема наркомании, в которой мою семью попала, я бы не пришел к Богу. Теперь я благодарю Бога, что моя дочка была наркоманкой. Или что мой сын был наркоманом. То есть, если бы не было горы и удары жизни, порой мы бы не нашли судьбу, мы бы не нашли саму жизнь. Ведь какой бы человек не был, если даже он живет здесь хорошо, пусть будет министром, пусть будет депутатом, пусть будет миллионером, но если он не найдет спасение, если он не нашел Христа, то вы это знаете, что это все равно ерунда. Что толку весь мир приобрести, а душу свою повредить в аду? Что толку весь мир иметь, а душу свою в вечности поранить? То есть жизнь-то продолжается, и даже после жизни в теле. И что толку человеку здесь жить на 70 лет или 100 лет, сколько вам там дано, а потом всю вечность провести в мучении, в адских муках, когда, наоборот, здесь, в этой жизни, Бог дал нам эту жизнь, как место выбора, как место, где мы делаем выбор, где мы проведем вечность, как мы проживем вечную жизнь. Поэтому Бог заинтересован, чтобы по-любому мы нашли эту жизнь вечную здесь на земле. Потому что если мы не найдем, мы пропустим его здесь на земле, навсегда мы можем потерять его. Это как одна наша сестра здесь в церкви. Ее сын был наркоманом, и его посадили. Она пришла ко мне: пастор, давайте помолимся, чтобы Бог, чтобы не посадили, потому что он пока сидел в СИЗО последствия. И я говорю: хорошо, помолимся. Он виноват. Но он не виноват. Но нашли у него наркотики. Нашли. А это же значит, он виноват. Да, он виноват, но не только он, ребята там посунули. И вдруг я начал молиться: хорошо, Господь, освободи его, не дай ему чтобы он попал в тюрьму. И вдруг Бог мне говорит: нет, он должен, не надо так молиться. Молись, чтобы он попал в тюрьму. И что через тюрьму я его спасу. И я так начал молиться: Господь, если это твоя воля, чтобы он сидел в этой тюрьме, потому что он не хотел прийти в церковь. И чтобы через эту тюрьму он пришел в церковь, Господь, пускай так будет. По своей воле. Она мне останавливает. Говорит: не. Я пришел, чтобы вам сказать, не надо. Люди меня хотят манипулировать Бога как-то. Не надо так молиться. Надо, чтобы... Я говорю: хорошо, давайте я пытался ей объяснить. Это позор, нам клеймо на семью, такие. И говорит: хорошо. А потом говорит: помолитесь, пастор, чтобы Бог дал деньги, чтобы ее искупить. Надо $6,000 или $3,000, чтобы я... И, короче, она пошла, продала квартиру, отдала потом эти деньги на то, чтобы взятку дать, следователю. А потом, действительно, дала и выпустили цену. То есть не надо было, если это Бог, очень, чтобы выпустить, он бы сделал это без взятку. Но она пошла продала этот дом, а потом пошла, выпустила цену. И он походил сюда 2 дня, а потом он пропал. Он опять начал еще сильнее колоться. То есть она не дала Богу работать над ним. И вы знаете, что случилось? Они потеряли квартиру. Муж стал пить, потому что он не мог выдержать. Не было где жить. Сын пришел, но еще сильнее начал колоться.
А потом через 3 года, вы знаете, что случилось? Поменяли это прокурор какой-то там, и район, и другой понял все старое дело. Да, и потом возвратили этот, опять взяли сына. И все-таки посадили. И она приходит и плачет. Мы лечились, да, мы лечились. Потому что мы порой просто не даем Богу работать. А потом мы еще страдаем. Вместо одного раза мы страдаем еще 3 раза хуже. Больше, чем должна была быть. Вы понимаете ситуацию? Потому что мы не можем уповать на Бога. Нам тяжело на Бога уповать. Мы не хотим довериться в том, что Бог мудрее нас. И мы никак не хотим поверить, что Бог знает, что Он делает. Если мы молимся, если мы полагаемся на Бога, почему не довериться Ему, что Он в курсе? Что Он знает, что для нас лучше будет. И что Он сделает это, как лучше будет, и когда это надо будет делать. Когда лучше будет. Времена и строка в Его руках только, а не в наших. Но в это время, вместо чтобы мы просто благодарили Его, славили Его, прославляли Его, что Он в курсе. Что мы можем Его доверять. Что Он знает, через чего мы проходим. Что Он превратит это во славу. Римлянам 8:18. Это всего лишь кратковременное страдание, которое произведет избыточную славу. Я благодарю Тебя, Господь, что Твоя слава изобилуется через эту ситуацию. Это временное, краткое временное страдание. Это всего лишь временное явление. И оно, никакой ситуации, братья и сестры, не вечная. Никакое положение не вечное. Все меняется. Почему? Потому что это закон природы такой. Если Бог создал день и ночь, и создал вечер и утро, что одно меняет другое, одно заменяет другое. Он создал зима, Он создал весна, Он создал лето, Он создал какое там еще осень. Он меняет, одно меняет другое. Не бывает, что только одна лето пришла, зима пришла и застопорилась на зиму. Что все, застопорилась, только зима всю жизнь будет. Не, Бог специально так создал, потому что Он хочет нам говорить. Он хочет проговорить нам. Вы знаете, что Он говорит этим? Что если ты, какой бы ситуации ты не проходишь, не переживай. Видишь, что сама судьба, сама природа меняется. Твое изменение придет. Это не будет вечно. Но у нас в разуме выглядит, как будто все вечно будет. Не. Видишь, все меняется. Все меняется. Ты не будешь в этих муках всегда. Ты не будешь в этих муках навсегда. Потому что не важно, насколько густа ночь. И не важно, насколько длинна ночь кажется нам. Но в конечном итоге наступит славное утро. Бог специально так создал. Что ночь есть, да, есть. Но за ночью должно идти утро. И твое славное утро тоже придет, дорогой. Только полагайся на Бога. Кто-нибудь слушает меня сегодня или нет? Так, Исайя 26 глава. Кто-то нашел? Давайте быстренько просто уже пробежим. В тот день будет воспета песнь Россия в земле Иудиной. Вы понимаете, что и земле Иудиной это то же самое, что говорят земле прославления, или там, где славят. Потому что Иуда обозначает прославление. Город крепкий у нас, что так будет сказано, что у нас город крепкий. Спасение дал Он вместо стены. И вала, да? Отворите ворота, да войдет народ праведный, хранящий истину. Твердого духом ты хранишь в совершенном мире. Братья и сестры, твердого духом ты хранишь в совершенном мире. Откуда этот твердый дух приходит? От того, что мы уповаем на него. Написано 2 часть этого 3 стиха. Ибо на тебя уповает Он. Ибо на тебя уповает Он.
Давайте мы все это скажем, и Бог на тебя уповает Он. Когда мы уповаем на Бога, что обозначает то, что мы считаем, когда мы уповаем на Бога, мы становимся твердым духом. И таки Господь хранит в совершенном мире. Твердым духом Бог хранит совершенным. Твердого духа Господь хранит в совершенном мире. Почему? Потому что мы уповаем на Бога. Я не знаю, через чего вы проходите сегодня. Вот моя проповедь уже просто сказана этими примерами, которые были. Но вот я хотел сказать вам, уповайте на Господа. Я не знаю, что у вас есть, через что вы проходите дома, в семье, личной жизни, обстоятельства какие-то. Давайте, посмотрите, давайте, как бы тяжело не было, давайте просто примем решение. Просто примите решение сегодня. Что несмотря на мое ощущение, несмотря на то, что как я себя чувствую, несмотря на то, что все валится, может быть, вокруг меня или возле меня, Господь, я просто принимаю решение. Буду уповать на Тебя. Все. Пускай даже не останется ничего под ног, из-под ног. Но я держу за Тобой. Буду уповать на Тебя. И буду благодарить, потому что я в курсе, что Ты знаешь все ситуации. И я знаю, что Ты повернешь все к благу для меня. Все закончится хорошо. Либо это вопрос действительно решится, эта проблема разрешится, но вот я не знаю, каким образом, что, как произойдет, но то, что это закончится хорошо, это 100%. Я на Тебя, Господь, уповаю. Я даже не имею никакого источника, кроме Тебя. Я не имею никакой силы, никакого упования. Я стараюсь, мы можем стараться делать что-то, мы можем стараться что-то решать. Но в конечном итоге Бог есть ответ. Кто-то мне говорит на Западе, зачем западным людям нужен Бог? Есть врачи и есть технология передовая, медицинская. А я говорю, вот поэтому они больше всех нас приходят к Богу. Зачастую они больше нас, даже, но больше верующих там, чем здесь. Почему? Потому что, слушайте, друзья, они понимают, что врачи могут резать. Вырежут одну куску, другой кусок. Но поймите, врачи могут резать, но только Бог может вылечить. Только Бог может вылечить. У меня вчера был в офисе мужчина, который тоже был проблема в желудке. Резали, но с того времени, как резали, как сделали операцию, у него нет жизни. Чтобы вы знали, что человек, который на Бога не умеет уповаться, это просто человек, который клеймо на себе оставит. Кто-то скажет, у меня рычаги. Я знал таких людей, у кого рычаги. Люди, масса, я здесь с людьми работаю, я могу вам массу свидетельств приводить. Кто-то говорит, на меня наехали, какие-то проблемы у меня, и я позвал свою крышу. Крыша пришла, бандитов позвал. Они решили этот вопрос, а потом, через какое-то время, вернули к нему и начали требовать. Дай нам то, у нас плохо идет бизнес, дела, поэтому ты дай. Они его разорили. Только Бог дает благословение так, чтобы нам не разориться. Пускай у тебя не будет другой крыши, кроме него. Твердого духа, уповающего на Бога, Господь хранит в твердом духе. Давай будем уповать на Господа, и Он тебя хранит твердым духом, и хранит тебя в совершенном мире тоже. Давайте научимся это делать. А как на него уповаться? Я его не вижу. Вот, представь себе, когда ты молишься, ты представляешь себе, что Бог перед тобой, что Он здесь. А Он так и есть. Он говорит, я не покину вас и не оставлю. Вот я с вами до кончины веков.
Он здесь все равно, даже если вы это даже не представляете себе, даже если вы даже это не можете себе представить, все равно он здесь. Но увидите его, и хотя бы представьте его консеквенцию. И скажите просто это ему своими словами. Господь, я держусь за тобой, я на тебе уповаю, я все, я не могу, но я уповаю на тебя. Точно как вы бы уповали на человека, но просто поверьте ему, он тот, кто больше любого из нас. Он тот, кто больше, чем любого человека. Представьте, что Бог рядом с вами. А на этом есть основание, в этом есть основание нашей веры. Что мы видим субстанция Бога, которая не есть плоть и кровь, которая не есть материальная. Субстанция, которая есть в вере, в духе. И верой мы прикасаемся к нему, к этой субстанции. Твердого духа он хранит в совершенном мире, потому что тот уповает на него. Научимся уповать на него, что он тебя не подведет. Допустим, я сейчас уповаю на Бога. Посмотрите, где мы здесь течет, видите, как будто дождь идет. Это течет, потому что они скрыли крышу, чтобы нам это самое погано сделать, чтобы нас, выгнать. Выключили свет, мы поставили генераторы. Мы ставим, это же не свет, это натурально, это мы искусственно делаем это. Вы закрыли все туалеты сейчас, попробуй в туалет идти. Но какой-то там открытый мы используем. То есть, ну, мы открыли какой-то, мы ремонтировали. Потому что надо выжить нам эту зимой. И вообще надо выжить. Потому что Амельченко обещал нам это самое. Ну, он дал нам письменно, у нас письменно его обещание есть. Но еще ничего не делается. Но мы не злые, не обижены, уповаем на Бога. Не на Амельченко, но на Бога. И понимаете, что я говорю? Не на кого, но на Бога. Мы тоже верой, я верой. Мы верой идем на служение сюда, что мы зайдем. Мы верой идем сюда и ожидаем, что люди придут. Мы верой идем и ожидаем, что новые люди придут. Мы верою верим, что это вопрос не продолжится таким образом. Потому что они будут скрыть крышу через какое-то время, они откроют крышу. А мы верою уповаем, что сейчас это не сделают. Мы на Бога уповаем. Аминь. Много ситуаций, которые я вам не могу все рассказывать. Мы все живем по вере. И я могу вам сказать, Бог, Он не подводит. Даже когда происходит такое, когда нам непонятно, мы думаем, что как это Бог подвел, как мы сейчас говорили, рассказывали. Тогда, даже когда мы увидим конец той истории, мы начинаем понимать, что слушай, как я мог так думать? Оказывается, он еще лучше делал, а я думал, что он подводил. Когда Бог собирается еще нас выше поднять, когда Бог собирается еще больше укрепить нас, больше благословить нас, тогда очень часто вещи начинают идти неправильным образом, то есть наоборот. Знай, что это не катастрофа. Знай, что это не беда, что начало идти вот так. А знай, потому что это подготовка к какому-то прорыву. Как только что ситуация становится идти противоположную сторону, значит, Бог собирается что-то делать хорошее. Вы понимаете меня? Как только что вещи начинают идти вот я это знал по себе. Допустим, когда меня хотели выгнать с Украины, начали писать статьи. Может быть, кто-то из вас уже не помнит, или вас не было в церкви в то время. Но начали писать очень плохие статьи о нас и обо мне, просто оклеветали. Оклеветали конкретно. И очень много, взяли мой паспорт, аннулировали мою визу, дали 2 недели, чтобы выйти выдворяться из страны. Именно в это время Бог делает чудо такое, что ко мне приезжает сюда мой знакомый из Америки. Я не говорю, но и мой какой-то знакомый, мой друг здесь знакомый, пастор тоже, у него, может быть, в церкви, тогда у него вообще церковь не было. Он просто, студент, закончил.
и он покупает себе квартиру, двухкомнатную квартиру. А я жил, арендовал просто квартиру. А в это время у нас уже было 3000 или еще 3000 человек в церкви. А у меня даже не было денег. У церкви есть деньги, чтобы купить квартиру, но я не могу брать церковные деньги. Я учу людей верить Богу. Поэтому я лучше буду сам верить Богу, чтобы деньги пришли. И я говорю, нет, я не возьму. Церковь не должна купить мне ничего. Я буду верить Богу. И они говорят, пастор Санди, как это понятно? Ты такой пастор, у тебя столько людей, у тебя такая церковь, и ты снимаешь такую квартиру, у тебя еще жена и семья. И они говорят, мы продадим свой дом в Америке. Как раз мы переезжаем в другой штат, и мы, сколько здесь будет стоить квартиру, двухкомнатную, мы вам пришлем деньги. И они мне продали свой дом, и мне прислали $20 тысяч. И я сказал, нет, я просил у Бога 4-комнатную квартиру. И поэтому я это деньги возьму, но я буду ждать все равно, пока Бог не благословит. И я начал искать квартиру все равно, и тут кто-то из наших ребят в церкви слышали, что пастор ищет квартиру, и что американцы благословили, я свидетельствовал, благословили $20 тысяч. И 2 брата с церкви, они подошли ко мне и сказали, пастор, вот, а в это время это были самые тяжелые дни моей жизни. То есть я думал, я уезжаю с Украины, все, я прощаюсь, и тут Бог благословляет квартиру. Они сказали, сколько будет стоить, чтобы ремонтировать квартиру и чтобы доплатить за 4-комнатную квартиру. Мы берем на себе. Так Бог мне подарил квартиру среди самых жестких и самых ужасных притеснений, которые у меня были. И в это время тоже другой брат говорит, вот у меня такая машина, кто-то мне попросил пригнать его сюда, и я пригнал, а они не хотят взять эту машину. Поэтому я хочу заплатить за него, и я хочу вам подарить. У меня так появилась машина, да? И в это время я умирал. Не уже не до машины, не до дома, а Бог знал, что это нужно будет. То есть написано в одном месте Писания, по-моему, Марка 10 глава, 30 стих, по-моему, написано, что если кто оставит дом, или землю, или мать, или отца, ради имени моего, что он получит 10 раз больше всего то, что он оставил здесь на земле, но там же и написано среди гонений, среди неприятностей, среди гонений. Почему-то ты будешь это получать все, но ты будешь это получать среди каких-то определенных неприятностей, гонений такие. Вы знаете, почему так Бог делает? Слушайте внимательно. Потому что если ты начинаешь получать все хорошо, без никаких неприятностей, ты начинаешь расслабляться только. Ты начинаешь думать, как люди низкие. Ты начинаешь строить себе царство. Ты начинаешь, императором себя видеть. Но когда, вот, честно говоря, если бы мне подарили квартиру на ровном месте, когда все хорошо, я бы радовался. Я бы как-то эйфорию какую-то. А когда подарили, мне уже все равно было. Вообще, мне уже не надо. Я даже не замешал. Когда подарили машину, если бы мне сказали, что я подарил Мерседес или какую-то машину, и если бы просто на ровном месте, я бы сказал, о, слава Богу, я наслаждаюсь. Но когда уже привели эту машину, мне уже не до машины ничего. Мне умереть очень, не умереть, а как бы не до этого, мне другие вопросы. То есть я не прилепляется к этому мое сердце. То есть, но я не начинаю видеть в этом мое надежда, или мое упование, или это не становится идолом, или ценность какая-то для меня. Это просто как вещь. А это очень хорошее состояние, когда вещи мира сего для тебя становятся просто как вещи. Когда ты знаешь, понимаешь, что это средства, это всего лишь рычаги, но не больше. Это не твое упование, и твоя вера там нет. Вы понимаете, о чем я говорю? И Бог таким образом хранит нас, чтобы мы поняли, что все равно, даже если Он даст нам все богатство мира сего, но это не есть наше упование. Наше упование всегда на Нем.
Чтобы мы всегда видели, что из-за того, что мы все имеем, мы никогда не станем думать, что наш дом – это здесь на земле. Что мы всегда все равно сфокусированы на небе. И мы видим, что небо – наш дом. Вот мой дом. Чтобы у меня не было здесь, это просто для того, чтобы я мог здесь более эффективно служить Господу. И все. Аминь. Это понятно нам или нет? Уповайте на Господа. Чтобы у вас не было, Бог имеет цель, почему Он допускает эти неприятности. Но если мы сможем уповать на Него, Он нас выведет. Написано, что боязнь перед человеком или обстоятельством, оно приносит сеть, она ставит сеть. Если проблема приходит к нам, и мы начнем бояться эту ситуацию, она вводит нас в сеть. Сеть. То есть, если начинаешь бояться, это значит, ты не свободен, ты в сети, ты попался. А вот упование на Бога, она дает безопасность. Поэтому давайте лучше будем уповать на Бога и будем в совершенном мире, чем бояться каких-то обстоятельств. Что бы ни происходило в моей жизни на сегодняшний день, я уже не переживал. Я принял решение, некоторые в жизни моей, никогда не сомневаться, никогда не разочароваться, никогда не бояться ничего и никогда не переживать. Это тебе помогает. Почему? Потому что у меня есть Бог. Как только что переживания какие-то приходят или какие-то заботы приходят, я бегу. Я знаю, куда бежать. Молитвы. Таким образом ты живешь в покое и мире. Тот, кто уповает на Бога, того Бог хранит в совершенном мире. Почему? И делает его твердым духом. Твердого духа ты хранишь в совершенном мире. Ибо на тебя Он уповает. Поэтому 4 стих говорит: уповайте на Господа вовеки, ибо Господь Бог есть твердыня вечная. Бог есть твердыня вечная. Уповайте на Него. Он вас не подведет. Братья и сестры, смотрите на меня. Это правда. Он вас не подведет. Он тебя не подведет. Даже если ты еще не видишь то, о чем ты мечтаешь, и то, что ты ждешь. Его время лучше. Уповайте на Него. Написано, что уповающий на Него не постыдится. Встаньте на это. Ты не постыдишься. Ты не постыдишься. Он может не дать то, что тебе нравится, или то, что тебе хочется. Но Он так сделает, что ты не постыдишься. Уповающий на Него. Если ты на Него уповаешься, ты не постыдишься. В любом случае, в конечном итоге, ты не постыдишься. Давайте научимся полагаться и уповаться на Него. И этой реакции нашей мы превращаем все трудности и неустройства, которые с нами происходят, превращаем в плюс себе, на благо. Поэтому я говорю, не важно, что с вами произошло, а как вы с нему реагируете. Если реакция будет правильной, оно станет плюс. Если реакция будет негативной, развалится все. То есть, то, что произошло с нами, станет трагедией. Но если мы будем правильно реагировать на Бога, уповать на Бога, благодарить Ему, эта ситуация станет к славе Божией. Поэтому Бог говорит, спросят у Иисуса и говорят, почему Он слепой? Почему Он родился слепой? Бог говорит, потому что реакция правильная, Бог говорит, эта ситуация не к смерти, но чтобы прославить Бога. То есть твоя ситуация, твоя болезнь не будет к смерти. Но через эту болезнь Бог прославится. Почему? Потому что ты исцелишься. И это будет во славу Божию. Ситуация, через которую ты проводишь, не для смерти. Почему? Потому что оно решится. И это прославит Бога. Но это может быть во славу Бога, только если у тебя будет правильная реакция. Ты реагируешь правильно на эту ситуацию, и она прославляет Бога. Но если реакция будет неадекватная, неправильная, ты не славишь, ты не уповаешься на Бога, эта ситуация может тебя развалить и уничтожить, и разрушить. Давайте склоним голову.